О, смотрите, мышь. Котик, ты что вообще спишь-то? Funny Family Games TV. Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Funny Family Games TV. И мы сегодня с мамой. Мы решили сегодня порастить, поиграть с нашим котиком Бубу. Котик Бубу. Многие, кстати, знают эту игру, но мы решили в нее поиграть, посмотреть сами, что она себя представляет. Давай Ну что, начинать. давайте посмотрим, как с ним надо обращаться. Если он голоден, мы его будем кормить на кухне. Я тоже голоден, поэтому я сейчас ем бананы. Если он грязненький, ему нужно в ванну. И в туалет. И в туалет. Он Если- пищит и какает тоже. Если он захочет спать, его нужно уложить. Ну, это понятно. А также ему нужно развлекаться, как всем нам. Он очень любит играть в игры, как мы прямо. И мы тоже любим играть в игры, друзья, только ради вас. Ну что? О, Ой-ой-ой-ой. Ну что, я даже не знаю, что нужно сначала сделать. Я бы, наверное, его сначала помыла, да? вот смотрите, тут получается в левом верхнем углу. Здесь вот значки, да? Вот она у нас ванна. Вот она у нас кухня. Это что? Это у нас, скорее всего, игры, да, игра. это зал. А это у нас, скорее всего, спать. Я так понимаю, игры сейчас полные, раз желтый значок полностью готовый. Ну, как бы настроение у него полное. Смотрите, он еще по телефону разговаривает с кем-то. Крутой кот, да? С телефоном, с айфоном. Так, ну что, мы будем мыть ему ручки мылом, да? Я правильно А зачем понимаю? его полностью надо мыть? Я, знаешь, так подумала, может быть, мы его сначала покормим, а потом мы его... Так руки ты им помоешь, а голова и все остальное у него грязное будет, что ли? Ну ладно, окей, мой. Так, смотрите, в раковине грязь, кстати. Осталось. И чё? И что это значит? Что ты там играешься? Так, ну ладно, хорошо, как мы должны вернуться назад? Ну вот смотрите, ручки мы ему помыли, может быть, мы сначала поедим, он все равно, пока будет кушать, он запачкается. Ну, я не знаю, мне кажется, надо было принять душ сначала. Так, поехали покупать У продукты. тебя вот 95 монеток, не забывай, 10 кристалликов. Так, ну, сок, хлеб, что тут еще у нас открыто? Все остальное закрыто. Все Все остальное будет открываться тогда, когда мы уже будем... Ну, постепенно. Да, бубу как бы выращиваться, там какие-то новые будут. Так, ну тогда давайте еще возьмем хлеба. Его же надо хорошо накормить. Ну хватит, что ему, куда столько? Все, давай, кушай, дорогой Бубу. Если заметьте, энергия растет, там, где вилочкой и ложечкой нарисовано, она поднимается. Значит, он наедается постепенно. Да, ну смотрите, ему не хватило. Он не наелся. Ты его хочешь так уж наесть. Я хочу, чтобы у него была полная закрытость, скажем так. Ну хватит. Ну хватит, папа все боится перекормить. Экономь деньги, надо экономить. Все, он уже. Теперь он хочет кушать явно. Вот, достигнут уровень какой-то, 50 да? монеток нам дали. Так, и смотрите, у нас помимо монеток есть цвет шерсти, во-первых. Мы теперь можем его сделать сиамским. Или сереньким. Так, что-то еще. И разблокировали для нас еще один сок. Апельсиновый сок. Вот это, да. Так, ну что? Вы видели, как полная картина? Полный холодильник набит Это разных продуктов. Это, видимо, потому что он наелся, и как бы, да, следующим туром нам взяли это. Теперь я предлагаю его помыть. Для этого мы его возьмем сюда. Так. Смотрите, как он злится, смотрите, он недовольный явно. Ну какой кот любит Да, мыться? да, ему не нравится совершенно эта процедура. Так, помыли. Зато какой он только недовольный. Смотрите, его можно Вытираться вытирать. он больше любит. А потому что это как будто гладишь. А что у него там в аптечке лежит? Вот там. Здесь? О.
Так, это что у нас? Смотрите, вот внизу зелье, явно здесь, чтобы он высыпался, здесь явно, чтобы наелся, здесь явно, ну, то есть вот по настроениям. Это типа эликсиры, наверное, идут, которые прибавляют энергию, да? Вот Да, это? вот именно там, где они... Они, где кстати, дорого стоят. у него энергия иссякла там. Так, что, мы его на туалет посадим, нет? Он будет в туалет? Я не знаю, как его садить. Ну, ты открой туалет и попробуй его туда перетащить. Что, ты сходил в туалет так, что ли? Так, вот я открыла. Ему кто-то звонит. Кто-то... С кем у него там какие-то романтические Какая-то отношения. кошечка. Заигрывает. Ну-ка Вот. давай иди на горшок. Что ты его за шкирку так тянешь-то? Подняла его так. Я как будто за ухо, но вы же видите, что Он не я... хочет. А может А его попробуй надо... возьми вот там на туалете, что за мыльные пузыри какие-то стоят. О, реально мыльные пузыри. Может быть, надо взять, я не знаю, туалетную бумагу, ёршик, что? А может быть, он не ходит пока еще в туалет? Как эти писают дома? Где попало? Как и любой кот. Не, ну смотрите, у него еще не полное это. О, во, смотрите, почешем. И прибавляет, смотри. Прибавляется? А что сердечко означает? Это что? Это вот как раз то, что Чистота? мы делаем, да. Чистота и здоровье. Почисти зубы ему. Реально, может, ему надо чистить зубы? К раковине надо подойти сначала. Так, ну ладно, Возьми надо щетку. помыть сначала руки, наверное. Что они вот грязные у него? Опять заморал руки. Только что купался. Что за котик такой? Вот видите, рука помылась. Угу. Так. А как мы зубную щеткой? Кто знает, как ей пользоваться? Он почему-то просто крутит ее и все. А может, надо потянуть? Держи кнопку. Нет? Держу. Странно. Воду слей, колпачок. О! А уточка. А уточкой просто кря-кря. Ну ладно, иди дальше, надо, значит, что-нибудь другое поделать ему. Поиграй там, я не знаю, в игру. Ну, смотрите, он хочет спать у нас. Глазки-то у него... Да, сонный. Ну, И здесь-то не до конца что-то, значит, не А сделали. так, может, если он поспит, может, там будет сердечко? О! Даже обрадовался, когда свет выключили. Ага. Иди давай спать уже. Так, ну, хорошо. А мне нужно кровать расстелить или что? Отодвинь его просто. Вот. Выключи свет. Здесь-то я выключила. А где еще А где в комнате? А вот шторки, окно закрой. О. Крепкие шторы для... Хорошие, да. Плотные шторы для плотных штор хорошего для крепкого сна. Пусть котенок спит. А что вот это за восклицательный знак? Он означает, скорее всего, что сегодня мы заработали 50 монеток. Это миссия дня сегодня. На второй день нужно будет заработать 75, так? Все? Больше ничего? Так, а здесь у нас что? Это разные игры с ним. То есть это играть в мини-игры для того, чтобы его развлекать, да? Ну да. Здесь Это же для есть того, чтобы открытый. открывать новые игры. Есть вот открытых сколько тут? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Остальные идут закрытые. Но мы еще в них поиграем, друзья. Если вам эта обязательно игра понравится, вы напишите в комментариях, стоит ли в нее, там, допустим, дальше продолжать играть. Ну, потому что... смотрите, мышь. Котик, ты что вообще спишь-то? Интересно, а что с ней надо делать было? Я на нее нажала, Что она ее убежала. надо? Есть ее надо, ловить и кушать. О, смотрите. Можно получить бриллианты, если посмотреть видео. Будем Если смотреть? посмотреть рекламу. Нет, мы рекламу не будем смотреть. И сколько ему спать надо? Все игрушки Шевелятся. шумят. А тут у него Смотрите, одежда. Гардероб. И причем вот он гардероб, его О! можно менять одежку. Естественно, что все за деньги. А это Кофточки. закрыто. А где лапка, это что означает? А где лапка, это означает за деньги.
Мне, кстати, нравится салатовая кофточка. Ух ты, смотрите, какие прикольные закрытые есть все. И там, смотри, шапочки, бантики, что-то глаза ему можно другие сделать. Посмотрите, какие прикольные здесь разные одежки. А есть. это куда? Бантик нажми. Да, на представляете? хвостик. Смотрите, ему не нравится, по-моему. Смотри. Я ему розовый когда одела, он такой. А это шкурка, да? А это у нас цвет глаз. Можно желтый, зеленый. Я даже не знаю, синий-зеленый, да, какой-то цвет. Сине-зеленые глаза стоят 100 бриллиантиков. У нас всего лишь 10, ничего себе. Смотри, а есть разные. Ой, Есть красные. А вот эти очень красивые. фиолетовые вот эти глаза стоят 500. А, это лиловые. Лиловые. Ничего себе. У нас всего лишь 10 с тобой кристалликов, а они 500 стоят. Это да. Дорого. Ну что там, он поспал, нет? Что-то он долго спит. Да, ему надо спать, видать, долго. Ну, можно пока на другие комнаты пойти, пока он спит. Вот стрелочки вот эти вот. О, а это улица. Ага. А, так с ним можно гулять по улице. Можно на машине его повезти куда-то. Ты играешь в игру. Езжай. Езжай, вот так, да. Ничего себе, маму гоняешь. Я не могу понять, котик спит или он уже гоняет на машине. А, смотри, красненький это бензин. Да? Да, ты берешь. Вот там, потому что он, видишь, тратится у тебя вверху. Ничего себе, тут мама летает. Давай. Ты собираешь монетки, они нам нужны будут. Монетки это же звездочки. А что ты останавливаешься, чтобы не упасть? Да. Вау! Вот чтобы такого не было. Давай. Ты же знаешь. Мяу. Ты же знаешь, я плохо рулю, да? Ты знаешь, я не любительница этого всего. Я вообще не люблю быстро ездить, быстро бежать или там еще что-то. Я люблю все делать медленно, спокойно. И чем это заканчивается? Ой-ой-ой-ой-ой. Ты сумасшедшую скорость разогнала. Интересно, для чего нам эти звездочки нужны будут? Да, и нужны ли они нам вообще? Да. Смотрите, усложняется как. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давай. А ему весело. Ему весело, он не боится. А дальше горы начинаются тяжелее идти, чем дальше едешь. Да, и больше камней всяких, камни, больше деревяшки. всяких, да, деревяшек. Давай, сейчас бензин закончится. У-ху! Тебе нереально повезло, то, что ты на этот мостик упала. А мне повезло, если бы я куда упала. Ну, я не знаю, если бы на какой-нибудь камень или траву, то все бабух. Бубуха, я и больно. Ну, ты уже много звезд пособирала. Единственное, я не могу понять, что они нам дадут. А дальше что? Я вот это не могу понять. Конец есть? смотри, монетки-то прибавляются. Да, точно. Все, подбила мама. Ну что, давайте посмотрим, что там наш котик. Так. Что тут еще у нас есть? Ну это просто улица. Он на улице развлекается. Да. То есть тут можно ездить, садить деревья какие-то. Ой. Выращивать фрукты можно. Прикольно. Птичку можно дергать. Опа! И можно даже день на ночь менять. Крутяк вообще, друзья. Классная игрушка такая, мультяшная. Так, ну чё, мы, наверное, оставим, пусть наш котик отдыхает, спит, наверное, продолжим уже в следующей серии. Ему нужно отдохнуть сейчас хорошенько. А что этот восклицательный знак значит? То, Все что- правильно у нас делается? Он мне ничего не показывает. Ну, я так понимаю, ему надо спать. Надо так надо. Пусть спит. Пусть он отдыхает, да, друзья. Если вам эта игрушка понравилась, обязательно напишите. Мы продолжим следующую серию снимать, когда он проснется уже. И начнем что-то с ним там делать, зарабатывать монетки, кристаллики, открывать какие-то новые интересные фишечки для него, да? Угу. Ну что ж, с вами был канал
Funny Family Games TV. Подписывайтесь на него обязательно. Смотрите наши новые видео. И до встречи в новой серии. Всем пока-пока.